переехала в новую квартиру. Эта квартира была так себе, но мне сойдет. Я смотрела телевизор, слушала музыку и легла спать в 10:30. Тут я слышу стук в стену. Думала, что это просто сосед веселый. Хочет узнать, что это за соседи. Ну, я подумала, почему в 11 часов именно? Можно же утром. Ну, ладно, подумала я. Я ему в ответ постучала. Он опять постучал. И я опять постучала. И так мы стучали друг другу всю ночь. Я пошла на работу утром. Придя с работы, я пришла, почистила зубы. Ну, Лера! Жила-была одна девушка. Она переехала в новую квартиру. Она любила громко слушать музыку и телевизор. Но в этот момент Да. жила-была одна девушка. Она переехала в новую квартиру. Она очень громко слушала музыку и телевизор. В 11 часов она легла спать. И ей в эту ночь почему-то не спалось. И она услышала стук в стену. Она подумала, наверное, это соседи злятся на меня, потому что я громко слушала. Но соседи почему-то стучали второй раз, третий раз, четвертый раз. И она уже устала и стала стучать им в ответку. Соседи тоже стучали в ответку. И она стучала в ответку. Так они стучали всю ночь. Твою ж налево! Заново! Так продолжалось, наверное, всю ночь. В ответку. Давай. Ну вот эти соседи уже задолбались, пришли Давай. и нож в башку засунули.